Очень важно, чтобы нам не оказаться солью, которая потеряла силу, или светильником, которого задвинули под кровать. В чем назначение соли? Она предотвращает гниение. Если мы переключим это на наш мир, что производит гниение в нашем мире? Грех. Наш образ жизни праведника не только производит контраст, то есть четкое разделение между жизнью во грехе и жизнью по Слову Божьему, но также приносит обличение тем, которые живут во грехе. Второе назначение соли – вкус. Это вкус Божьего Царства. Люди в мире, когда мы присутствуем рядом с ними, и мы наполнены вот этой солью, которая является также вкусом, они должны ощущать или переживать атмосферу Божьего Царства.